Здравствуйте, меня зовут Владислав Сухаренко, я врач общей практики. Продолжая тему храпа, мы сегодня с вами рассмотрим причины, по которым он возникает. Условно можно разделить эти причины на анатомические, функциональные и другие. К анатомическим причинам относятся искривление носовой перегородки, удлиненный небный язычок, полипы в носу, врожденная узость носовых ходов. Также сюда относятся маленькая смещенная кзади нижняя челюсть, увеличение небных миндалин и ожирение. К функциональным факторам относятся такие как, собственно, сон, это нарушение мышечного тонуса во время сна, прием алкоголя, табакокурение, прием медикаментозных снотворных средств, а также дефицит сна и усталость. Такой фактор, как курение, вызывает хроническое воспаление ротоглотки. Это вызывает отечность стенок, покрывающих всю ротоглотку, продуцирование мокроты, что, собственно, провоцирует храп и увеличивает его частоту. К другим факторам, вызывающим храп, относятся простудное заболевание, чаще всего респираторное, менопауза у женщин, дисфункция щитовидной железы, ну и, собственно, старение. Учитывая вышеозвученные причины возникновения храпа, на некоторые из них можно повлиять самостоятельно. К примеру, старайтесь не спать лежа на спине. Тем самым вы обеспечите более физиологическое положение в всех стенах ротоглотки, которое будет способствовать отсутствию храпа. Также не забывайте чистить зубы перед сном. Не употребляйте алкоголь. Эти простые рекомендации помогут, по крайней мере, устранить некоторые из причин храпа. А завтра мы с вами поговорим о диагностике при храпе. Всего доброго, будьте здоровы!